хочу показать вам очередной объект, который мы завершили. Сегодня у нас утро и то время, когда мы приехали сдать его в эксплуатацию. Объект этот состоит из трех частей. Первая – это главная часть, плавательная чаша, плавательный пруд. Он находится на нижнем уровне, и две части, это ручей декоративный и водопад с припрудком, куда изливается вода. Это, он находится на верхнем уровне. То есть мы создали перепад между левой и правой частью 40 сантиметров искусственно грунтом. И за счет этого смогли создать ручей, который изливается в непосредственно в пруд. Вот таким вот образом. Вот. Расскажу о самом водоеме. Водоем у нас глубиной максимальный метр шестьдесят пять, то есть по бассейным стандартам. Максимальная глубокая часть, естественно, посередине. Имеет этот пруд у нас зоны декоративные для растений. Ниши такие на, на глубине 60-80 сантиметров. Вот первая ниша и вторая ниша. Здесь будут высажены лилии, кувшинки в будущем и водное растение. Это у нас не биоплата, это у нас именно для красоты сделаны такие места. У нас имеется вот такая вот лесенка из камня, из природного камня. Максимально низкая точка примерно 35-40 сантиметров. И отсюда у нас идет уже металлическая лестница, которая достает до дна. Лестница сделана для того, чтобы было удобно выходить с пруда. Именно выходить. И так это выглядит вот с вот этой вот стороны. С этой стороны, где я стою, будет террасный настил, лежаки, зона отдыха. Пойдем к ручью и водопаду поближе покажу как это у нас все выглядит дальше вот у нас ручей входящие вот такие вот в расширение в, вод, в водоем мы специально сделали таким образом что ручей изливается и вот так вот на такой глубине видно потоки чтобы максимально природно смотрелось за счет того, что у нас перепад небольшой, мы смогли сделать только один перелив, потому что это все создано искусственно, и создать пороги на таком минимальном перепаде не удается. Поэтому у нас один такой перелив пруд. Но отсутствие порогов компенсирует хороший интенсивный поток и наличие водопада. Так как места немного, и нужно было создавать водопад из ничего, так сказать, из искусственно высоту. Поэтому он имеет такую вот вертикальную форму. Но чтобы это смотрелось более природно, мы создали припрудок глубиной до 65 сантиметров, небольшое озерцо. И для того, чтобы сюда изливалась вода, это было слышно шум воды и смотрелось более красиво. И, естественно, красивее смотрится, когда потоки падают в воду, а не в гальку или камень. И вот так вот выглядит у нас водопад. Несколько потоков, они регулируются кранами, можно интенсивность менять. И делать, например, здесь меньше, здесь больше. Сейчас мы более-менее равномерно выставили, как посчитали нужным. Вот так это выглядит со стороны водопада. В следующем сезоне будет произведено озеленение участка. Сейчас уже осень, поэтому решили перенести это на следующий сезон, на весну. И когда будет сделано озеленение, будет наш объект выглядеть совершенно по-другому, намного природнее. Потому что мы с помощью деревьев, кустарников и многолетников закроем забор, видно забор. Угол будет зеленым, красивым, не, тех... не технологичным на вид. Здесь будут высажены почвопокровные растения между камнем, будет зеленено все. Не будет видно таких элементов, как, например, крышка от скиммера, будет все природное. Вдоль ручья высадим многолетники цветущие, Возможном шанку и более низкие многолетники. И будет добавлен декор, возможно, озеленение камня с помощью мха, какие-либо статуэтки, может, если они понадобятся. Может быть, по периметру какие-то большие валуны, в дополнение в расширение пространственной зоны водоема. И сейчас занимаемся выравниванием почвы по участку, подготовкой. И дренажные работы будут выполнены по участку, чтобы по периметру не накапливалась вода. Вот так вот выставляются уровни. И в итоге здесь у нас сейчас водоем в поднятом состоянии, но он будет у нас в нуле, в горизонте. То есть не будет вот этого пространства, будет все выровнено и более красиво смотреться, естественно, когда зеркало будет находиться на уровне плоскости участка. Но это сейчас прямо и у нас делается. Вот. И пруд этот мы делали три недели примерно. Начиная от выкопки, поставки материалов всех необходимых, камня, оборудования до реализации. Вот такой вот. С учетом того, что погода хорошая, не мешали дожди и так далее, примерно три недели. Самые сложные работы были земляные, создание нужных нам уровней, потому что абсолютно на плоском участке нужно было создать перепад водопад и перепад между прудом и ручьем, чтобы этот ручей мог изливаться в водоем. По фильтрации, по фильтрации он устроен следующим образом: через донные водозаборы вода попадает у нас в техническое помещение в насос. С насоса насосом подается на водопад и изливается обратно в пруд. То есть первое замкнутое кольцо. То есть циркулирует. Тут вода постоянно одна и та же. И также у нас есть скиммерные водозаборы. В данном случае мы поставили обычные бассейны, потому что тут листвы и грязи мало вокруг водоема. И с забором воды справятся и обычные скиммеры. вот такие вот. Через горловину скимеров будет забираться поверхностная вода, подаваться в техническое помещение за водопадом и проходить через напорную фильтрацию. Через напорную фильтрацию ультрафиолет и попадать обратно в водоем. То есть у нас есть непосредственно ветка фильтрации в этом водоеме и ветка для декора, ветка для циркуляции воды для водопада. А вот наше техническое помещение размеры его внутри 2 на 2 метра, высота также 2 метра, чтобы удобно было в нем находиться. По вот такой вот лестнице спускаемся вниз и там размещено оборудование и сеть розеток для электроприборов. А во внешней части у нас находится щиток. Щитки у нас автоматы, диф-автоматы, автоматы на каждую из розеток, чтобы контролировать оборудование, и также продублировано на пульт, чтобы можно было, находясь в доме, в беседке, включать и выключать все оборудование с помощью пульта. Можно сделать управление через Wi-Fi, но здесь мы поставили просто физический пульт. Вот. И покажу еще раз это все с этой стороны, со стороны водопада припрудок, водоем. Здесь будет терраса и дорожки. Рыбы в этом водоеме быть не должно, потому что фильтрация рассчитана на водоем без рыбы. Это очень важно, потому что с рыбой и при определенной фильтрации вот эти все камешки покроются зеленым налетом, нитевидка вырастет, водоросли, и пруд немножко будет другим, в другом варианте, в другого вида. Поэтому, если бы тут была рыба, мы бы немного трансформировали подход к фильтрации этого водоема. И вот так вот он выглядит отсюда. Диффузор у нас, подача кислорода, дополнительная циркуляция воды и ниши для кувшинок, <coughs> ниши для растений. Если будет задача, можно высадить растения и по береговой линии, так как нижняя точка береговой линии также достигает воды. Можно выбрать гальку и щебень в некоторых местах и высадить туда непосредственно водные растения. Они будут у нас доставать до воды и будут прекрасно расти в береговой линии. На это рассчитано, чтобы в будущем озеленить берег и он также красиво смотрелся не только с помощью многолетних растений, которые в грунт высаживаются, но и с помощью водных, и был плавный переход в окружающий ландшафт.